прям мультики про медвежонка. Я сама знаю, что тут не так. Не надо сгибать пальцы, сейчас сама все объясню. Два раза я оставалась во второй год. Первый раз во втором, и вот теперь в шестом. Из этой школы там вечные скандалы. Мама плачет, а отец орет на меня. Или наоборот. Мама орет, а отец молчит. А мне плохо, когда они такие. Ну что я могу поделать? Что им сказать? Если я открою рот, будет Но мама, но мама стоит над душой, и хочешь не хочешь, приходится забить себя толстым. В автобусе боль сжимается в тупой тугой комок. Если я еду с друзьями, то можно поговорить о чем-нибудь. Тогда немного отпускает. А когда я еду один, комок душит меня. А самое ужасное, это войти на школьный дом. Комок начинает рассасываться. И я совсем его не чувствую, когда открываю дверь своей комнаты, но потом скручивает опять. Это когда приходят с работы родители и начинают рыться в моем портфеле в поисках дневника. Но уже меньше, потому что к их скандалам я привык. Я вам все это расскажу. не денешься. Это ты знаешь? Получается порочный круг. Чем меньше ты занимаешься, тем больше ненавидишь школу. А чем больше ты ненавидишь, тем меньше занимаешься. Вот. И как ты думаешь, из него выбираться? Подожду до 16 и пойду работать. Размечтался. Да кто стало не по себе. В меня души я понимал, что отец прав. У меня уже есть одно изобретение, и оно могло бы обеспечить меня, моих детей, и даже вас. Ну и что же ты изобрел? А вы тайну хранить умеете? Да. Поклянитесь. Клянусь. И я тоже. Нет, мам, скажи клянусь. Клянусь. Это такие ботинки специальные, со съемным каблуком ты его прикрепляешь как обычно сзади для подъема, а на ровном месте снимаешь, а чтобы спуститься опять прикрепляешь. Ты это спереди, где пальцы? Тогда все время будешь чувствовать равновесие. из-за того письма. Шесть из двадцати. Надеюсь, ваша машинка для чистки бананов удалась внук. На сей раз вулканах с узлами. Жуть! прекращает лечение. Она ничего не дает. Но он же умрет! Я выкрикнула это в пустом коридоре. Тогда сами отключите его! Быстрее будет! Татоша! А тебе зачем? Там дед какой-то в инвалидной коляске говорит, позовите мне Татошу. Так это случаем не ты? Кое-как натянул штаны, я кубарем скатился с четвертого этажа. Бежал и плакал, как маленький, в твоей чья? Да, перестал А с ним парень вялся.